У нас сегодня 1 марта. Посмотрите, что на улице творится. Просто метель страшная. В квартире сразу так темно очень, как будто вечер уже поздний. Хотя время еще час дня. Вот такая у нас метель на Урале. Рядом дом, вот посмотрите, вообще его не видно. Он буквально от нашего дома, ну сколько метров, может 60-70. Меньше даже. Меньше. Видно. Вот этот дом еще ближе стоит. Тоже практически.